Итак, привет. Вот что у нас получилось на данном этапе. Камин еще раз заводу под отделку, делается по-черному. Ширина его метр, топка 62 сантиметра, высота, по-моему, 57. Вот выступ наметили, будет один выступ в один ряд. Так вот это все выглядит. Значит, что уже сделано? Здесь решили стенки камина ложить на рубака, чтобы максимально при таком размере увеличить топку. Она составляет 62 сантиметра ширины. Дальше. Тут у нас зуб. Он уже сделанный. Все параметры выдержаны. Дальше пойдет полочка и дымосборник. На данном этапе пока вот так все это смотрится. Так вот. Такой наклончик. Тут у нас 12 сантиметров. Значит, 13 сантиметров. Тут у нас 20. Перепад по сравнению с этой вот полочкой. Расстояние. Ну, в общем, положено все. Потом, после его постройки, будет обложен плиткой, как нам объяснили. Или сланцем, или плиткой, точно не знаю. Пока все сделаем, подожжем. Да, будет еще установлена на него такая задвижка поворотная. Вот она лежит. 27 на 27. Тут регулируется. В разных положениях. Ну что, на этом все. Пока.